Всем привет, меня зовут Стрэндж, и я верю, что наши страшные рассказы вам нравятся. А значит, и понравится наш второй канал НЛО «Страшные истории». Там вы найдете жуткие, невероятно страшные рассказы о том, какие жуткие вещи творят на нашей планете инопланетяне. Ссылка на канал болтается сейчас в правом верхнем углу экрана. Ну а я начинаю. Поезд Midnight Express плавно скользил по ночным рельсам, оставляя за собой узкую полоску света в океане кромешной тьмы. Вагоны, громыхая и постановая под порывами ветра, несли своих немногочисленных пассажиров через пустынные ландшафты Среднего Запада. В купе номер 12 сидел Джейк Миллер, уставший и обессиленный после долгих месяцев работы. Он не собирался ехать в Калифорнию. До этого момента он даже не знал, что такой поезд существует. Но что-то неясное и непреодолимое подтолкнуло его купить билет. Странный билет, который невозможно было забронировать онлайн. Только на старом вокзале, в центре Чикаго, у окошка с надписью «Только по личному запросу». Пассажиров в вагоне было мало. Всего несколько человек. Сначала Джейк и не обратил на них внимания, погруженный в свои мысли. Месяцы работы в адвокатуре в Бостоне окончательно выбили его из колеи. В памяти еще всплывали картины последнего дела. Исчезновение подростка, следы которого вели к заброшенному складу у реки. Пустой и мрачный, как его собственные ночные кошмары. Защита обвиняемого на суде. Джейку чудилось, что он до сих пор чувствует запах затхлости и сырости. И только эта поездка могла, как ему казалось, отвлечь от всего. От работы, от себя, от разъедающего изнутри чувства вины. Джейк закрыл глаза, пытаясь отдохнуть, но его внимание привлек тихий всхлип. Он открыл глаза и посмотрел в конец вагона. Там, у окна, сидела женщина с маленьким мальчиком. Женщина обняла его, стараясь убаюкать, а он тихо всхлипывал, уткнувшись в ее плечо. У нее были золотисто-каштановые волосы, чуть вьющиеся на концах, и тонкие изящные черты лица, но что-то в ее взгляде привлекло внимание Джейка, некий холод и отчуждение. Будто она находилась здесь не по своей воле, а вынуждена была сидеть в этом вагоне, точно в клетке. Похоже, этот поезд набрал странную компанию. Раздался шепот позади Джейка, и он вздрогнул, обернувшись. В двух сиденьях от него располагался мужчина в мешковатом плаще и шляпе, которая скрывала его лоб. Лицо мужчины было совершенно невыразительным, ни одной запоминающейся детали, кроме серости, размытости черт, как будто его нарисовали неумелой рукой на старом фото. Он прищурился, показав ряд кривых зубов, и произнес громким шепотом: «Знаете, говорят, что в этом поезде люди пропадают». Джейк поморщился и отвернулся, решив, что лучше не вступать в разговор с очевидным сумасшедшим, возможно, страдающим проказой или псориазом лица. Однако мужчина не унимался. Он начал рассказывать истории, одну за другой. О том, как пассажиры поезда иногда просто исчезают посреди пути, и их никто больше не видит. О том, что поезд проезжает через мертвые зоны, места, где время перестает существовать в обычном смысле. О том, что некоторые пассажиры даже видели странные фигуры в окнах, когда поезд въезжал в тоннели. Он говорил все громче, привлекая внимание окружающих. Джейк неохотно вновь посмотрел в сторону женщины. Она еще крепче прижала к себе мальчика и, кажется, пыталась спрятать его от этих слов. Внезапно Джейку стало жаль ее. Он поднялся и направился к их месту, стараясь сделать это так, чтобы не привлечь излишнего внимания. Она заметила его приближение и настороженно отодвинулась назад, пытаясь прикрыть собой сына. «Извините». Джейк поднял руки в жесте миролюбия. «Я не хотел вас напугать. Может, вам и вашему сыну лучше пересесть в другое место. Этот мужчина, кажется... вы поняли». Женщина на мгновение задумалась, а затем, немного расслабившись, кивнула. «Спасибо», — произнесла она едва слышно. «Меня зовут Ребекка, а это мой сын Джошуа». «Джейк». Он постарался улыбнуться дружелюбно. «Давайте я помогу вам с вещами. Ваши места выглядят не слишком уютно». Он взял ее сумку, неожиданно тяжелую для своих размеров, и они молча двинулись к следующему вагону. Стук колес постепенно убаюкивал, и в этом равномерном шуме было что-то гипнотическое.
Ребекка, следуя за Джейком, все время бросала тревожные взгляды по сторонам. Ее глаза блестели в полумраке, отражая свет от редких ламп, как два острия на грани слез. Когда они устроились в новом купе, мальчик сразу задремал, устав от долгой дороги. Джейк сел напротив Ребекки и внимательно посмотрел на нее. Она выглядела совершенно измученной. На лице проступили тонкие линии усталости, а пальцы, которые она нервно теребила, были холодными и бледными на вид. «Вы не похожи на тех, кто часто путешествует», – осторожно заметил он. «Почему именно этот поезд?» Ребекка посмотрела на него, а затем перевела взгляд на Джошуа. Она замялась, будто решая, стоит ли рассказывать, но что-то в ее взгляде подсказало Джейку, что она не доверяет ему. «У нас просто не было выбора», — наконец произнесла она сдавленным голосом. «Я знаю, что этот поезд, но...» Она помолчала, будто подбирая слова. «Он обещал нам безопасность». «Он? Кто он?» Джейк почувствовал, как внутри что-то напряглось и сжал кулаки, но Ребекка не ответила. Ее глаза на миг стали пустыми и потерянными, и она слабо улыбнулась, словно извиняясь за свое поведение. В этот момент поезд резко затормозил. Скрежет металла и пронзительный визг тормозов эхом отозвались в ушах. Свет мигнул, и в окнах появился странный, истинно черный мрак. За стеклом простирался древний мост, утопающий в тумане. Джейку показалось, что он уловил на нем чей-то силуэт. Высокая худая фигура, чьи очертания едва различались в густой мгле. Фигура, стоящая прямо посреди рельс, словно ожидая их. В руках она держала нечто, напоминающее длинный клинок. Свет погас. В купе стало нестерпимо темно. Лишь слабое мерцание луны снаружи слегка освещало контуры сидений. Джейк повернулся к Ребекке, но увидел, что ее глаза широко распахнуты, полные ужаса. «Пожалуйста, не открывайте глаза», — шепотом произнесла она, и от этих слов по спине Джейка побежали мурашки. «Я знаю, это звучит глупо, но... просто не открывайте, ни при каких обстоятельствах». Поезд медленно, очень медленно начал двигаться. Свет на мгновение вспыхнул, озарив вагон, и Джейк увидел мельком, что все пассажиры, невесть откуда появившиеся, абсолютно все, сидели с закрытыми глазами. Он попытался что-то сказать, но вдруг заметил на полу что-то странное. Жидкость, сочившаяся откуда-то из-под двери их купе. Красная, густая жидкость. Джейк вжался в сиденье, дыхание участилось, и он, как по команде, зажмурился, крепко сжав зубы. Потянулись мучительно долгие минуты, но звук, исходивший снаружи, был невыносимым. Словно чьи-то когтистые пальцы скребли по стеклам вагонов. Тихий, протяжный шорох, становящийся все громче. Джейк ощутил, как чьи-то холодные пальцы коснулись его запястья. Тонкие, ледяные, они слегка сжали его руку, но он не открыл глаз. Когда все закончилось, поезд снова резко набрал скорость. Джейк открыл глаза и увидел, что Ребекка смотрит на него. Глаза женщины были полны слез и облегчения. «Спасибо», — едва слышно прошептала она. Джейк кивнул, стараясь успокоить бешено колотящееся сердце. Поезд мчался в темноту, но он знал, то, что произошло, было лишь началом. Джейк пытался сосредоточиться, но после произошедшего голова шла кругом. Мысли путались, а на руках все еще ощущался холод того прикосновения. Тонкие, обжигающие ледяные пальцы, сжимающие его запястье. Он бросил взгляд на дверь купе. Кровь, или то, что казалось кровью, исчезла, оставив лишь слегка потемневшее пятно на полу. Внутренний голос твердил, что ему нужно сейчас же выйти из поезда на первой же станции и забыть все это как страшный сон. Но что-то удерживало его, заставляло оставаться на месте. Это что-то тянуло его все глубже и глубже в это странное, нарастающее безумие. Ребекка молчала. Сжав руки в замок, она смотрела в одну точку перед собой, как будто боясь увидеть что-то иное, скрытое в тенях вагона. Мальчик Джошуа еще крепче прижался к ее коленям, сжимая в руках старую, потертую игрушечную машинку. В этом молчании слышался только стук колес и тихое дрожание оконных стекол. Напряжение росло, словно надвигающаяся буря, готовая разразиться в любой момент. «Кто он?» — спросил Джейк, нарушив тишину. Он не хотел ее пугать, но ответы ему были нужны как воздух.
Ребекка подняла на него глаза. Взгляд пустой, уставший, словно в ее голове прокручивалась бесконечная цепочка ужасных мыслей. Она не отвечала, лишь медленно покачала головой. «Вы должны выпрыгнуть с этого поезда», — наконец, едва слышно прошептала она. «Пока еще есть возможность. Он не оставит вас». «Как не оставил нас?» Джейк нахмурился. Слова женщины казались бессвязным потоком бреда, но он чувствовал в них странную правду. Что-то ускользающее, как призрачное присутствие позади тебя, когда оглядываешься в пустую темную комнату. Воспоминание о силуэте на мосту и красной жидкости, появившейся словно из воздуха, прочно засело у него в голове. «Ребекка, что за он?» Джейк пытался говорить спокойным голосом, но его руки непроизвольно сжались в кулаки. «Вы сказали, что он обещал вам безопасность. Кто этот человек? Или это не человек?» На мгновение Ребекка замерла, ее взгляд стал тверже. Она открыла рот, чтобы что-то сказать, но тут же передумала. Ее глаза метнулись в окно. Внезапно она вскочила и схватила Джошуа на руки. Мальчик испуганно всхлипнул, его крошечные пальцы вцепились в ее плечо. «Не двигайтесь», – прошептала она, отступая к самому краю купе. «Кто-то идет по коридору. Черт, я знала, что он не отпустит нас так просто». По коридору действительно раздавались шаги. Тяжелые, приглушенные, словно кто-то медленно шел, пробираясь сквозь густую тьму. Джейк прислушался. Шаги становились все ближе, сопровождаемые странным звуком, как будто по вагону тянули нечто металлическое. Медленно и настойчиво, словно когтистая рука скребла по дереву. Дверь купе дрогнула. Джейк замер, ловя взгляд Ребекки. Ее глаза горели паникой, дыхание сбилось. «Что бы ни случилось, не выходите», – тихо проговорила она. Это не люди». С этими словами Ребекка резко развернулась и, прижав Джошуа к себе, опустилась на пол, укрывая его своим телом. Джейк встал, отодвинулся от двери и нащупал что-то твердое в своем кармане. Небольшой складной нож. Все, что у него было. Нож выглядел жалко, но в этот момент казался последним лучиком надежды. Шаги прекратились. Вагон погрузился в тишину, столь глубокую, что Джейк мог услышать собственное сердцебиение. Что-то хрипло зашуршало у двери, затем раздался глухой удар. Один, второй. Джейк крепко сжал нож и осторожно подкрался к двери, прижимаясь к ней спиной. Он хотел выглянуть наружу, но не осмелился. Затем, решившись, он медленно приоткрыл дверь на крошечную щель и заглянул в коридор. Пустота. Только пустой вагон и мерцание слабого света. Но что-то было не так. Полы, стены, даже сиденья казались искаженными, будто их слегка размыли, придав им какую-то сюрреалистическую чуждую форму. Джейк замер, пытаясь понять, что именно изменилось, и тут его взгляд остановился на конце коридора. Там, едва уловимо для глаза, стояла фигура. Длинная, вытянутая, неестественно тонкая, сутулившаяся так, что голова едва касалась потолка. Она не двигалась, лишь смотрела на него, если это можно было назвать взглядом. Джейк понял, что все тело этой фигуры покрыто чем-то, напоминающим металлические лезвия. Тонкие, острые, они мерцали в приглушенном свете, издавая пронзительный звук, словно кости скрипели, протираясь друг от друга. И в тот миг, когда Джейк отшатнулся, фигура качнулась вперед, сделав шаг, потом другой, размахивая своими руками, будто пытаясь что-то ухватить. Джейк с силой захлопнул дверь, чувствуя, как холодный пот проступил на лбу. Он оглянулся. Ребекка сидела на полу, закрыв голову руками. Джошуа не издал ни звука, словно окаменев от страха. Что это было? Джейк едва мог выдавить из себя слова. «Он», — ответила Ребекка. Ее голос дрожал, но звучал отчетливо. «Тот, кто не отпускает тех, кто однажды сел на этот поезд. Когда я говорила вам выпрыгнуть, я имела в виду именно это. Он не хочет отпускать никого». Джейк не сразу смог осмыслить ее слова. Не человек, кто-то, кто ходит по вагонам и ищет что. Следующая мысль заставила его сердце сжаться. Что будет, если он войдет? Ребекка вздрогнула, но не ответила. В этот момент поезд начал набирать скорость, и Джейк почувствовал, как вагон слегка покачнулся. Шум рельсов стал громче, и Джейк заметил, что свет в вагоне вновь мигнул. Он посмотрел на дверь, ожидая, что фигура вот-вот появится за стеклом.
но ничего не произошло. Они просидели так еще несколько минут, в полном молчании, пока поезд мчался в темноту. И все это время Джейк ловил себя на мысли, что хочет снова заглянуть в коридор, убедиться, что это не галлюцинация, что все в порядке. «Я знаю, вам кажется, что я сумасшедшая», — вдруг сказала Ребекка, глядя на него. Ее глаза блестели, в них появился некий странный, остервенелый огонек. Но он всегда находит тех, кто идет против его воли. Всегда. «Как давно вы тут?» Джейк почти не узнал собственный голос. Ребекка отвела взгляд, пытаясь что-то скрыть. «Слишком давно», — прошептала она. «Этот поезд — это больше, чем просто транспорт. Он проходит через места, где время и пространство искажаются. Он ведет тех, кто потерян, и нам некуда бежать». Джейк тяжело вздохнул. Он чувствовал, как какая-то неведомая сила давит на него, заставляя принять происходящее за данность. Но его разум отчаянно цеплялся за реальность. «Я найду способ выбраться отсюда». Тихо, но уверенно сказал он, глядя прямо в глаза Ребекки. «И вы пойдете со мной». На мгновение ей показалось, что в его словах прозвучала истина. Надежда вспыхнула на ее лице, но тут же угасла, уступив место жестокому осознанию. «Никто никогда не уходит», — еле слышно проговорила она. «Ни с этого поезда, ни от него». И в этот момент свет снова погас. Вагон затрясло, и Джейк понял. Поезд начал замедляться. Свет снова вспыхнул, но на этот раз, когда вагон озарило тусклое электрическое освещение, Джейк понял, что что-то изменилось. Вокруг, казалось, стало тише. Тот странный, едва слышимый гул, который сопровождал поезд с самого начала, пропал. Он выглянул в окно и увидел, что поезд, кажется, остановился посреди пустоши. Никаких станций, никаких признаков жизни. Только бескрайние поля, серый, затянутый тучами горизонт и стылый, пронизывающий туман, медленно стелющийся по земле. Что теперь? Голос Джейка прозвучал приглушенно, будто сам воздух здесь был пропитан какой-то тягучей, вязкой субстанцией. Ребекка нервно оглянулась и снова прижала мальчика к себе. «Мы на границе», – прошептала она. Зрачки ее расширились от страха. «Этот поезд никогда не останавливается просто так. Он ждет...» «Ждет чего?» Джейк не мог понять, что именно происходит. «Граница. Какой границы?» Женщина говорила так, будто они находились на пороге какого-то иного измерения. Но Ребекка не ответила. Она опустила голову, покачивая Джошуа, будто пытаясь убаюкать его не только от страха, но и от самого осознания того, что ждало их снаружи. Джейк снова почувствовал неприятное покалывание в шее. Его кожа словно пыталась предугадать что-то ужасное, что могло случиться в любой момент. Он поднялся, открыл дверь купе и медленно вышел в коридор. Стены вагона казались ему теперь слишком узкими, словно они начали сжиматься, как гигантская мышеловка. Шаги отдавались глухими ударами по полу, и каждый шаг отзывался болезненным эхом в его голове. В конце коридора стояла та самая фигура, которую он видел раньше. Джейк остановился и застыл, как загипнотизированный. Существо на этот раз не двигалось, лишь чуть поворачивало голову в его сторону, будто прислушиваясь к нему, наблюдая за каждым его движением. Джейк мог разглядеть теперь его черты. Тонкие, неестественно длинные конечности, почти сливающиеся с его телом, и пустые глазницы, смотрящие прямо сквозь него, пронизывая до самых глубин. Джейк пытался взять себя в руки. Он почувствовал, как гнев и отчаяние начинают вскипать в нем. Он не позволит этому кошмару сломить себя. Выбравшись из купе, он стиснул зубы и двинулся вперед, медленно приближаясь к фигуре. Он ожидал, что она атакует его, но существо лишь отступило назад, скрываясь в проходе между вагонами. В этот момент Джейк услышал тихое шуршание. Повернув голову, он заметил еще одну фигуру, на этот раз в противоположной стороне коридора, едва различимую в полумраке. Вторая фигура тоже стояла неподвижно, и от этого нарастающее чувство тревоги накатывало еще сильнее. «Они окружают меня».
Промелькнуло в голове у Джейка. Он стиснул ручку ножа и сделал еще шаг вперед, но как только он приблизился к двери, она резко распахнулась. Холодный, почти обжигающий ветер ворвался в вагон. За дверью виднелась обшарпанная платформа. Не станция, а просто деревянная площадка посреди пустого поля. Ледяной воздух проникал сквозь кожу, как иглы, и Джейк невольно отступил назад. «Пройдите», — раздался голос снаружи. Глухой, безэмоциональный, словно кто-то говорил из самой глубины земли. Джейк замер, чувствуя, как мурашки пробежали по спине. Он оглянулся на Ребекку. Она наблюдала за ним, и в ее взгляде застыла мольба. «Не выходите», — прошептала она едва слышно. «Пожалуйста, не выходите». «А что произойдет, если я выйду?» — спросил Джейк, не сводя взгляда с платформы. Ему казалось, что даже сам воздух снаружи был какой-то другой, пропитанный зловещей силой. В голове вспыхивали образы, пустынные ландшафты, изломанные фигуры вдалеке, мерцающие огоньки, прячущиеся в тумане. «Вы станете одним из них», — тихо ответила Ребекка, — «пассажиром, который никогда не покинет поезд». «Это чушь». Джейк попытался рассмеяться, но звук получился глухим, надломленным. «Все это просто бред. Сказки. Что-то с нами здесь происходит, нас травят чем-то. Это нереальность». Ребекка сжала кулаки, ее глаза расширились от паники. «Посмотрите на мальчика», — тихо произнесла она, дрожащим пальцем указав на Джошуа. «Посмотрите и скажите это снова». Джейк не сразу понял, о чем она. Он медленно перевел взгляд на мальчика и застыл. Сердце сжалось от ужаса. Лицо Джошуа было в тени, но когда свет лампы упал на него, Джейк заметил, что глаза ребенка были пустыми. Полностью, будто кто-то вытер их ластиком, оставив только темные пятна, там, где должны были быть зрачки. Джейк вскрикнул и отпрянул назад. Что с ним? Он невольно поднял руку, словно хотел прикрыть глаза, чтобы не видеть это зрелище. «Он уже видел его», – прошептала Ребекка. Ее голос был едва слышен, полон боли. «Того, кто за окном. Он стал другим, таким, как они, но я не позволю ему забрать его полностью». Ребекка подняла голову, и Джейк увидел, что ее собственные глаза тоже изменились. В них проступили тонкие белесые линии, как трещины на стекле. Она больше не выглядела той хрупкой женщиной, которую он видел раньше. Теперь перед ним была отчаянная, сломленная мать, готовая пожертвовать чем угодно, лишь бы ее сын остался жив. «Как долго вы здесь?» — хрипло спросил Джейк, чувствуя, как тело наполняется холодом. «Что с вами случилось?» «Годами», — вздохнула Ребекка. «Мы пытались бежать, но каждый раз поезд возвращал нас на одну и ту же станцию. На эту платформу. Я не знаю, сколько прошло времени. Порой кажется, что часы и дни здесь не имеют смысла. Все, что я знаю, это то, что нужно закрывать глаза и никогда не выходить наружу». Снаружи раздался скрежет, и Джейк снова напрягся, сжимая нож так сильно, что побелели костяшки. Он чувствовал, как все существо протестует против того, чтобы подойти к двери. Но при этом внутри вспыхнуло что-то новое. Злость, ярость на весь этот бред. Он не собирался просто так сдаваться, пока какая-то тварь из другого мира устраивает охоту на пассажиров. «Я пойду», — вдруг сказал он, глядя прямо в глаза Ребекки. «Я посмотрю, что там снаружи». «Нет!» — вскрикнула она, вскочив на ноги. Джошуа прижался к ее ногам, и она инстинктивно закрыла его спиной, будто пытаясь защитить даже от его слов. «Если вы уйдете, вы не вернетесь. Никто не возвращается». «Я вернусь», — тихо, но уверенно произнес Джейк. «Я не дам этой штуке загнать меня в угол. Оставайтесь здесь. Если я не вернусь, не ждите». Ребекка смотрела на него с отчаянием и мольбой, но Джейк уже отвернулся, подходя к двери. Он не знал, что ждет его за этой чертой. Но одно он знал точно. Он больше не будет сидеть, сложа руки. Он распахнул дверь, и холодный ветер тут же обжег лицо. Платформа, серый туман, фигуры вдалеке. Все слилось в одну размытую картину. И тогда он сделал шаг вперед. Но в тот миг, когда его нога коснулась платформы, что-то схватило его за плечо, резко развернув к двери. Джейк едва удержал равновесие и понял, что перед ним стоит та самая фигура из коридора. Высокая, худощавая, с металлическими когтями, свисающими вдоль ее туловища. Ее голова склонялась к нему, издавая жуткий хрустящий звук. «Вернись»,
Раздался низкий шепот, и Джейк почувствовал, как все внутри сжалось. Существо наклонилось ближе. Его рот, заполненный острыми лезвиями, раскрылся, будто оно пыталось произнести что-то еще. «Вернись. Или останешься здесь навсегда». Жуткое, пронзительное молчание окутало Джейка, когда существо вплотную приблизилось к нему. Оно замерло, будто в оцепенении, на грани между атакой и отступлением. Джейк почувствовал, как его тело пронизывает холод, а в воздухе повисла удушающая тяжесть, будто нечто невидимое давило на плечи. Сердце колотилось так, что казалось, его стук разнесется эхом по пустым вагонам. Но что-то удерживало существо на месте, заставляя его медлить. И тут Джейк услышал легкие шаги позади себя. Ребекка медленно приблизилась, ее взгляд был сосредоточен на существе, но она не выглядела напуганной. Наоборот, ее глаза, казалось, светились каким-то зловещим спокойствием. Она остановилась рядом с Джейком и мягко коснулась его плеча. «Ты не должен был выходить, Джейк». Ее голос прозвучал почти ласково, но в нем сквозила угроза, которую он сразу не уловил. Она не сводила взгляда с существа, и оно, будто бы услышав ее, слегка наклонило голову. «Теперь ему придется решить, что с тобой делать». «Что? Что это значит?» Джейк с трудом сглотнул, сдвинувшись на полшага от нее. Чувство недоверия и тревоги росло внутри, но разум отказывался принимать очевидное. «Ты же сказала...» «Я сказала, чтобы ты оставался на месте». Она перебила его резко, и ее тон был уже совсем другим. Жестким, холодным, лишенным прежнего тепла. «Но ты не послушал. Никто не слушает». Джейк почувствовал, как внутри все сжалось. Слова Ребекки эхом отдавались в его голове, пугая своей безапелляционной уверенностью. Она отступила на шаг и слегка улыбнулась. Ее лицо изменилось. Знакомые черты, которые казались ему хрупкими и уязвимыми, вдруг утратили всю мягкость. Эта улыбка была хищной, насмешливой. «Ты была в сговоре с ним все это время». Медленно проговорил Джейк, делая еще один шаг назад. Его тело напряглось, словно готовясь к прыжку. «Ты заманила меня сюда, как и всех остальных». Ребекка лишь покачала головой, едва заметно усмехнувшись. Она медленно обошла его, и ее взгляд обжигал, как ледяной ветер. «Не совсем так, Джейк. Понимаешь, поезд. Он сам выбирает, кого забрать. Я не вмешиваюсь в его решение, я лишь помогаю ему понять, кто готов стать частью этой вечной поездки». Она сделала паузу, наблюдая за его реакцией. «Ты должен был быть очередным испуганным пассажиром, который пытается скрыться от своих страхов. Сначала ты вел себя именно так, но потом ты выбрал сопротивление». Джейк молчал, не сводя с нее напряженного взгляда. Все это время он верил, что Ребекка – жертва, загнанная в угол отчаявшаяся мать. Но теперь перед ним стояла совершенно другая женщина. Она не была сломленной или беспомощной. Ее движение, ее речь – все указывало на то, что она знала о поезде больше, чем он мог себе представить. «Почему?» – хрипло спросил Джейк, отступая на шаг. «Почему ты это делаешь?» «Потому что...» Ребекка наклонила голову, ее глаза блеснули странным, мертвенным светом. «Я – часть его. Я – его голос, его проявление. Он – это я. Мы единое целое. Джейк. Этот поезд не просто место, это существо живое и вечно голодное. Оно питается страхом, болью, отчаянием тех, кто пытается убежать от своей судьбы». Ее губы дрогнули в подобии улыбки, но в ней не было ничего человеческого. «Ты думал, что я хотела вырваться отсюда?» «Нет, я всего лишь веду новых пассажиров на наши платформы. Смотрю, кто из них готов покинуть свою плоть и присоединиться к нашему вечному кругу». Внезапно Джейк понял, что ее фигура изменилась. Ребекка, которую он знал, исчезла. Теперь перед ним стояло нечто более темное, обволакивающее, словно сам туман, просачивающийся сквозь ее кожу. Ее лицо размывалось, становясь нечетким, но глаза все так же пристально следили за ним. «Джошуа», – прошептал он, силясь вернуть голос. «Мальчик, он ведь твой сын. Разве не так?» На мгновение в ее глазах промелькнула тень чего-то. Может быть, сомнение, может, сожаление. Но это выражение тут же исчезло, сменившись ледяным безразличием. «Мальчик». Ее голос звучал чуждо. «Джошуа – лишь маска. Набор воспоминаний и эмоций, которые мы используем, чтобы завлечь сюда таких, как ты.
Он никогда не был настоящим, как и я. Она шагнула ближе, вытянув руку, и Джейк ощутил, как странный, вязкий холод опутал его запястье. Я, его часть, его отголосок. Как и все остальные, кто пытался уйти, но остался. Разве ты не заметил? Я хотела, чтобы ты смотрел. Хотела, чтобы ты понимал, во что ввязался. Джейк попытался вырваться, но ее хватка была сильнее любого стального капкана. Холод начал распространяться по его телу, медленно сжимая горло, легкие пробираясь к самому сердцу. Он почувствовал, как ноги начали подкашиваться, но что-то внутри его боролось, отказываясь подчиняться. «Я не стану частью этого!» Он выкрикнул, напрягая все свое тело. «Я не позволю тебе забрать меня. У тебя нет выбора». Ее шепот был как ласковое дуновение зимнего ветра. «Ты уже здесь. Поезд выбрал тебя, Джейк. Он чувствует твою боль, твое желание исчезнуть. Ты пришел к нам сам, добровольно. Теперь останешься». Ребекка приблизилась вплотную. Ее глаза пылали ледяным светом. Вокруг ее фигуры закручивались тени, которые начали обволакивать, и его, словно длинные, изогнутые щупальца. Существо в вагоне, скрывающееся в полумраке, отступило еще дальше, уступая дорогу этой силе. Джейк почувствовал, как его разум начинает проваливаться в темноту. Мысли спутались, и единственное, что он мог сделать, это сопротивляться. Но в тот момент, когда тьма почти поглотила его, в голове что-то щелкнуло. Перед его мысленным взором внезапно всплыла никогда не происходившая сцена. Он, сидящий в своем старом офисе, бутылка виски на столе, и его пальцы, медленно набирающие номер телефона. Звонок Ребекки. Ощущение бессилия и отчаяния. Пустота внутри, которую он пытался заполнить. Тогда она сказала: «Есть место, где ты сможешь забыть обо всем. Поезд, который унесет тебя прочь от этой жизни». Голос ее был настолько мягким, ласковым, что он даже не осознал, как согласился. Это был сон? Она заманила меня сюда с самого начала. Мысль прорезала туман его сознания, и что-то вспыхнуло внутри. Джейк яростно рванулся вперед, вытянув руку, и, вопреки всему, его пальцы замкнулись на ее запястье. На мгновение их взгляды встретились, и Джейк увидел нечто. Образ, проскользнувший в его голову, как змея. Платформа, затерянная во мраке станция, полная таких же, как он, заблудших душ, и в центре стоял поезд. Черный, величественный, с сотнями окон, за каждым из которых пряталось чье-то искаженное лицо. Но Джейк не отступил. Он стиснул зубы, собрал все свои силы и, стиснув запястье Ребекки, потянул ее к себе. Она вздрогнула, и на мгновение в ее глазах снова мелькнуло то самое выражение, что он видел раньше. Сомнение. Может быть, даже страх. Холод вокруг них вдруг ослабел, и Джейк, собравшись с духом, сделал шаг вперед. «Я уйду», — произнес он, тихо, но твердо. «Я уйду, и вы не сможете меня остановить». Ребекка замерла, и в ее глазах вспыхнуло пламя ярости. Но, прежде чем она успела что-то сделать, Джейк резко отпустил ее и отшатнулся назад. Он рванулся к двери вагона и с силой толкнул ее. Ледяной воздух обрушился на него, но он, не раздумывая, спрыгнул под откос. Все расплылось, время будто застыло. Туман начал сгущаться, обволакивая его со всех сторон, и он уже почувствовал, как холод проникает в его легкие, но внезапно перед ним вновь появился слабый свет. Тот самый огонек, который он видел раньше. Собрав остатки сил, Джейк бросился туда, не оглядываясь. За спиной раздавался пронзительный визг поезда и яростный, хриплый крик Ребекки, но он не останавливался. Впереди показалась лестница. Джейк, едва дыша, взобрался на нее и, закрыв глаза, сделал шаг в этот свет. Когда он открыл глаза, мир вокруг был другим. Туман исчез, платформа растворилась, и перед ним оказался знакомый вокзал в Чикаго. Джейк медленно выпрямился, чувствуя, как к нему возвращаются силы. Он огляделся. Пустой зал ожидания, яркие лампы. Он вернулся. Но, взглянув на свое отражение в стеклянной двери вокзала, Джейк увидел пустоту. Там, где должно быть его лицо, не было ничего, лишь черный силуэт, очертания которого медленно расплывались. И тогда он понял, что никогда по-настоящему не покинет этот поезд.